souligner, au fond, qu'il y a une question fondamentale sans réponse, c'est la question de l'inévitabilité de la révolution. Je voudrais lui dire qu'il y a tout de même des moments où on se rend compte que la situation aurait pu tourner différemment. Et Lénine, qui était un pragmatique, l'a très bien senti. D'abord, pendant la guerre. Au fond, Lénine avait compris que la guerre était décisive, que cette révolution qu'il ne voyait pas venir, c'est la guerre qui permettrait de la déclencher, et la défaite de la Russie. Il y a eu des tractations de paix séparées. Le prince Xavier de Bourbon-Parme et Six de Bourbon-Parme ont travaillé à cela. Il était possible de faire la paix séparée. C'est Nicolas II qui était, alors pour le coup, le souverain russe, par fidélité à l'Alliance française, je crois qu'il faut le redire, n'a pas voulu entendre parler de paix séparée. Mais c'est un moment où la situation n'était pas perdue. Je crois que c'était un de ces embranchements de l'histoire où on n'allait pas obligatoirement à la révolution. Le second embranchement de l'histoire, c'est après le coup d'État d'octobre. Lénine a laissé faire les élections à la constituante. Parce que, bon, elles avaient été décidées, et puis je crois qu'il n'y a attaché pas beaucoup d'importance. La surprise, c'est que bon, ce sont des élections formidables. Enfin, c'est la première fois que les gens votaient généralement, pas par catégorie comme pour les diverses doumas. Et la société s'est prononcée contre les bolcheviks. Ils se sont retrouvés minoritaires, et gravement minoritaires. Et nous savons qu'il y a eu des débats parmi eux, que Lénine n'était pas majoritaire, que c'est lui qui a... Certains de ses compagnons disaient, bon ben, c'était trop tôt, et il faut attendre. Et c'est Lénine, justement, avec sa volonté. Je crois que le facteur Lénine est un facteur très important. C'est très curieux parce qu'au fond, il n'a pas été le vrai artisan de la révolution, mais à partir du moment où le pouvoir a été dans ses mains, il a été l'artisan de toute la suite. Et ça répond à une question fondamentale aussi, au fond, qui est le responsable du système totalitaire qui s'est imposé. Parce que le choix qu'il fait au lendemain de la débandade organisée de la Constituante, c'est un choix si on se prononce contre le peuple. Si on garde le pouvoir dans les conditions où on ne peut pas le garder, alors la terreur est indispensable. Donc je crois que, vous avez raison, monsieur l'ambassadeur, on peut tout dire, on peut dire, bon, les choses allaient vers la révolution. Je suis d'accord avec vous. Mais en même temps, il y a eu des moments où les choses auraient pu tourner différemment. Je crois que c'est très important de le retenir. Et que nous sommes non pas à l'heure des bilans, c'est trop tôt, incontestablement, mais nous sommes à l'heure où tout de même, tout cela appartient à l'histoire. Ces événements sont entrés dans l'histoire. Il y a seulement 25 ans qui sont entrés dans l'histoire. Et nous pouvons les regarder calmement. Et je crois que l'un des problèmes fondamentaux, c'est de voir aussi le rôle des hommes. Dans ce pays, en France, nous avons vécu sous l'autorité d'écoles historiques, récemment, qui considéraient que les hommes n'avaient pas beaucoup d'importance, que ce qui considérait, que ce qui comptait, c'était les structures, la situation sociale. Eh bien, je crois que nous avons là l'illustration de l'importance de l'individu dans l'histoire. Merci. Je ne peux qu'être d'accord avec vous. Никита Дмитриевич, пожалуйста. Среди ваших вопросов был один, почему красные выиграли, а не белые. Мне кажется, что ответ этому в слоганах, которых каждая армия имела. Белая армия воевала за царя и за Россию. Красная армия воевала за народ и вся власть советом. Это отвечало желанию масс. А призыв белой армии, видимо, оказался довольно второстепенным. Спасибо. Ну вот это то, что я и думаю. Хорошо. Юрий Александрович, пожалуйста, Юрий Александрович. Я бы хотел вернуться, может быть, к главному вопросу нашей конференции, главному уроку. Почему произошла революция? Вот Александр Александрович правильно поставил вопрос. Но не нужна она была России. По всем параметрам все развивалось. Но она же произошла. И причем не одна. Про 5-й год мы тоже не должны забывать. Это тоже не была случайность. Значит, сейчас я бы сказал, есть в общественном сознании у нас
такой тренд, который нас позволяет нам уйти, я бы сказал, от ответственности. Мы очень много говорим о внешней руке, о злой руке, о том, что революцию нам то ли Ленин привез, то ли американцы, англичане, там много сейчас есть кандидатов на монстра и демона. Теперь вот 7 ноября, я вспомнил, видел анонс, будет фильм по российскому телевидению, центральному, Троцкий. И фильм будет еще Ленин. И, насколько я понял из анонса, они там изображаются в качестве кукол, которыми руководил Парус. Но, я не знаю, если это правда, я буду протестовать. Они не были куклами и марионетками по определению не были. Но все-таки вот это желание как бы признать, что у нас была нормальная страна, и вдруг она разрушилась, я его понимаю, но, может быть, не нужно искать на стороне этих врагов обязательно. Ведь причем при том революцию устроили мы сами. Надо это признать. Это была часть нашего народа. И те самые большевики, которых мы клянем, они были тоже частью этого народа. И то, что за ними пошли массы, пошли крестьяне, пошли солдаты, пошли, разумеется, рабочие, это что, случайность? Нет, не случайность. Я говорю это к тому, чтобы наметить вот еще один важный пункт. У нас одно время отношение к советскому периоду было такое. Мы зашли в тупик, это оказалась черная дыра, давайте мы о ней забудем, зачеркнем, начнем с чистого листа, вернемся к царской России, и вот с 13 года как бы продолжим наше летоисчисление. Но нельзя так сделать. Мне кажется, что советский период это не царство сатаны. Надо, мне кажется, в нем больше его анализировать. Проклинать, понятно, слов и жертв там было, и поводов для проклятий достаточно, но, может быть, нам пора понимать этот период. И к тому, и возвращаясь к вопросу о причинах революции, в начале революции, вы знаете, все-таки была внутренняя дисгармония в стране. Причем, при том, что достижения были вполне очевидны, я думаю, что основной внутренний конфликт был между бурно развивавшейся промышленностью и отсталым сельским хозяйством. Мы запоздали с реформами. Вот то, о ком вы говорили об инквизиторе, вот инквизитором, мне кажется, был Победоносцев. Это он, Константин Петрович Победоносцев, который призывал подморозить, не дать развиваться мужику, не давать ему много свободы. Мужик богоносец, мужик опора трона. И вот поэтому те столыпинские реформы, которые мы должны делать, были в 80-х годах 19 века, когда закончились временно обязанные отношения между помещиками и крестьянами, ничего сделали нет. И все осталось как бы по старине. Ну вот в 1905 году мужик начал жечь помещичьи усадьбы, мужик начал бунтовать, и вся идиллия об опоре трона и мужичке-богоносце, она закончилась. И стало ясно, что нужно что-то срочно решать. Тогда появился Столыпин, и его идеи, его реформы были абсолютно верны, но им не хватило исторического времени. Но чтобы перевести крестьянскую страну от традиционного патриархального уклада к новой цивилизации модерна, не хватило России времени. Он просил 20 лет. Если вы помните, Столыпин говорил о необходимости 20 лет. У него, на самом деле, от начала реформ до Первой мировой войны оказалось только 7 лет. Поэтому была вот эта внутренняя коренная причина того, что русский мужик вдруг восстал против государства и помещика. И в 17 году летом, в отличие от 1905 года, уже началась просто резня помещиков, еще даже до прихода к власти большевиков. Крестьяне в 1905 году они сжигали усадьбы и выгоняли помещика из деревни, уходи в город и оставь нам землю. В 1917 году они начали резать. Поэтому мы, может быть, обстановку 1917 года, весны и лета,
еще тоже до конца себе не ясно представляют. Идеал свободы, который в феврале 17 года вдруг воссиял перед Россией, он, вы знаете, к лету 17 года он сильно поблек. И все увидели, что цена свободы бывает очень высока, что свобода может привести к анархии, той самой вольнице, которая разрушает государство. И заканчивая, я приведу только одну фразу, одну цитату из Марины Цветаевой. Летом 17 года она написала довольно пронзительную четверостишие. «Свершается страшная спевка, а беднее еще впереди. Свобода, гулящая девка на шалой солдатской груди». Спасибо. Спасибо огромное. Женя Славицкая хотела, по-моему, сказать несколько слов. Ну, я не историк, я не политический деятель. Мой дедушка был георгиевским кавалером, участвовал в Первой мировой войне. Моя мама уже, и все последствия после этого, но моя мама стала архитектором, это, наверное, из-за революции, я не знаю, она поступила в институт. Но потом я виктим первого фестиваля молодежи и студентов, где я встретила моего мужа, за которого вышла замуж, и поэтому я появилась здесь. Но я кончила советскую школу, поэтому мое впечатление о революции вы знаете. Про Ленина, я думаю, только одну ошибку, во всяком случае, ошибку, которую он сделал, он нарисовал Украину, из-за чего мы все сейчас имеем большие проблемы. Но дальше у нас в России говорили, надо догнать и перегнать Европу. Когда я приехала, правда, я приехала сначала в Австрию, для меня я приехала на 50 лет в прошлое. Потом в 1964 году я приехала в Париж. И была потрясена тем, что в это время женщины во Франции не имели права голосовать и не имели права открыть свой счет в банке. Но дальше в 1966 году я попала на работу к Эдгар Фору, который считался одним из самых умных политических деятелей. И впоследствии он был назначен главным по празднованию Бисонтерда и французской революции. И пригласил меня снова к нему работать. Я его спросила, а почему же французы так празднуют французскую революцию, когда тоже были казни, рубили головы, ребенка замучили? В чем дело? Он мне сказал, что вы, французская революция, Франция была на 50 лет вперед из-за революции. Все большие школы, то есть институты, были построены в это время. Это то, что сказал Эдгар Фор. Он считался одним из самых умных политических деятелей Франции. Может, он ошибался, но я не знаю. Спасибо. Спасибо. Ну, господа, я прошу, так сказать, не возмущаться, потому что каждый может высказать свою точку зрения. Вот Никита Кривошеин долго давал свое восприятие Советского Союза. Женя Славицкая жила в этой стране, я, кстати, тоже в ней жил, и во многом не согласен с тем, что было сказано. Поэтому давайте не будем возмущаться друг другом, а каждый имеет право выразить свое отношение к тому, что было сказано. Еще есть у кого-то вопросы? Или есть желание выступить? Да, вот, пожалуйста. Bonjour. Juste un mot pour réagir au dernier propos de M. Petrov, que nous respectons en tant que grand historien. Mais si les masses ont suivi avec cet enthousiasme, c'est parce qu'on les a trompés. Les paysans n'ont jamais eu la terre. Et tout ça, il faut le dire aussi. Du populisme. Спасибо за эту ремарку. Юрий Александрович. Но крестьяне получили землю, реально. Это обман был не в этом. Но никто же не знал, что будет коллективизация. Помещичью землю крестьяне получили.
И это было для них мечта. Они мечтали об этой земле, поэтому они так ненавидели дворян-помещиков. И большевики эту им землю дали. А то, что потом они ввели коллективизацию, это уже другая история. Да. Да ведь никто с этим не спорит. Рабами, и называется это второе издание крепостного права. Пожалуйста, вот еще у нас есть двое желающих выступить, даже трое, пожалуйста. Всем добрый день, Виталий Набиев, я представляю Союз юристов Франции. То есть буду очень кратко, просто предложу взгляд со стороны. Вот сегодня такая фраза прозвучала о русофобии. Мы знаем, что фактически СМИ и интернет фактически тиражируют, практически во всех европейских странах тиражируют эту русофобию. И вот я сегодня выслушал очень несколько выступлений, естественно, с огромным уважением, каждый может высказывать свою точку зрения, но на мой взгляд, вот за исключением, возможно, господина Петрова, который был относительно нейтрален, опять же говорю, при всем уважении, это мое мнение личное, я хочу сказать, что сегодня, я родился в Советском Союзе, естественно, может субъективное какое-то восприятие Советского Союза, скажу, что очень положительное, кстати. И вот я хочу сказать, что сегодня, к сожалению, по моему мнению, вот некоторые выступающие, они просто дали такой пас тем русофобам, которые сегодня пытаются предъявить огромный счет за Советский Союз, России, как правопреемницу Советского Союза. Спасибо. Спасибо. Ну, я думаю, что просто это произошло из-за того, что мы несколько отклонились от темы нашей конференции, потому что тема нашей конференции была связана с Октябрьской революцией, с Февральской революцией, уроки октября. Дальше прозвучали разные точки зрения, разные оценки. У каждого, я могу сказать, у нас разный исторический опыт, потому что вы прожили всю жизнь во Франции. Многие, кто здесь в этом зале, включая меня, прожили большую часть жизни у себя на родине. И могу сказать, что вот то, что прозвучало в выступлениях ряда здесь участников, конечно, абсолютно не соответствует тому, что мы жили, как мы это видели, как мы это переживали. И Советский Союз, в общем-то, это было великое государство, у которого были свои заслуги, были свои ошибки, безусловно. Но так огульно ценить, что это просто была империя зла, это, мне кажется, недостойно высокого интеллектуального уровня этого собрания. Еще есть вопросы, пожалуйста, вижу. Maria Dmitrievna Ivanova. Mon père est venu dans l'escadre russe après avoir combattu dans l'armée blanche du général Wrangel à bord du cuirassé général Alexeyev. Mon frère, le général Hubert Ivanov, est général de Légion étrangère, premier REC. Et mon autre frère de même est tombé au combat. Je voulais dire simplement qu'à la lecture du livre du général Dienuki, La décomposition de l'armée et du pouvoir, eh bien, on s'aperçoit que l'infiltration par l'armée allemande sur le front occidental, aussi bien dans les rangs russes que dans les rangs ennemis, il y avait une volonté de déstabiliser l'armée russe et tous les jeunes gens qui lui appartenaient. Si la formidable obéissance à certains agitateurs bolcheviques a pu avoir lieu, c'est à cause du décret numéro 1 engageant les soldats à désobéir à leur hiérarchie. Alors, en fait, Ludendorff, dans ses mémoires, explique que Lénine a été envoyé à bord de ce train plombé à travers la Russie pour y semer le désordre, et il était subsidié par l'armée allemande
qui ainsi déstabilisait la totalité de la Russie. Il y a une propagande absolument délétère qui déstabilise le monde à tous les moments de l'histoire, mais particulièrement en Russie à ce moment de la Révolution. Il a suffi d'une poignée de bolcheviks, comme le disait Lénine, pour que la Révolution se fasse comme une plume. La Russie a été enlevée par la Révolution aussi légèrement qu'on soulève une plume. Pourquoi? Eh bien parce qu'il y avait tous ces agitateurs qui obéissaient au diktat de la propagande, fondée sur deux principes. Premier principe, pillez ceux qui vous ont pillé, disait Lénine, pillez ceux qui vous ont pillé. Et ainsi, finalement, faites la justice vous-même. Deuxième principe, la justice se fera par l'homme au fusil. Tous les, finalement, après le traité de Brest-Litovsk, les jeunes gens armés pour la guerre de 14-18 ont profité de leurs armes pour initier la guerre civile. La guerre civile s'est faite avec les armes de combat qui étaient dévolues à la guerre de 14-18. C'est-à-dire que le piller, ce qui vous a été pillé, premier principe de Lénine, bolchevique, et ensuite l'homme au fusil fera justice et vous rendra vos biens, eh bien, cela a été fait avec les armes de combat de la guerre de 14-18 après la traîtrise du traité de Brest-Litovsk. Il ne faut pas oublier que la propagande a été tellement forte, dit le général Denikin, que finalement toute la hiérarchie, tous les officiers, tous les gradés étaient passés aux armes par les simples soldats. Vous comprenez? C'est bien que la déstabilisation de l'armée et du pouvoir a fait que tout le renfort qui pouvait arriver aussi bien des alliés occidentaux était complètement rompu par cet effet du décret numéro 1 qui a sonné le glas de l'armée, de la défense et de la Russie, de la Sainte Russie. Merci beaucoup, madame. Alors, je voudrais vous rappeler que notre conférence aura la suite après cet après-midi. Moi, je propose quand même de faire une pause. Non, mais parce qu'il y a plusieurs gens qui veulent participer au débat. Alors, cette discussion, elle va se recommencer vers 14h30. Maintenant, vous avez une possibilité de vous resterez un peu ici, prendre une pause, et puis alors, on vous attend ici à 14h30. Merci.